За каждого из вас, кто приехал сюда, кто здесь находится, у нас еще несколько человек вот уже на подходе даже здесь они сейчас появятся. И несколько человек подъедет завтра. Но основные, основные все участники нашего съезда приехали. И я очень благодарю Господа за то, что вы здесь. Я тут пытаюсь вас всех поймать. Игорь, такой высокий, я за ним не могу всех поймать. И, друзья, я искренне благодарна Господу за то, что сегодня как-то вот нас и много, да, еще если все подъедут, здесь стульев не хватает на всех. Но я благодарю Бога за то, что мы все равно приехали, мы как одна семья. И многие федеральные округа очень прекрасно сдружились, вот и в подготовке к этому съезду. И я очень благодарю Бога за то, что вы вот так вот вместе. Знаете, друзья, но ну, у меня есть одна цель. Я очень хочу, чтобы мы здесь просто все вместе дружились. У меня просто огромная цель, чтобы мы не просто вот, знаете, где-то конкурировали между собой, особенно вот эти вот вечерние времена, когда мы в гостях У. У меня в сердце никогда нет такой цели, чтобы мне сравнивать кого-то с кем-то. И я просто очень прошу вас, друзья, давайте мы не будем... Вот акцентировать внимание на то второстепенное. Почему-то мы так взяли для себя вот такую цель, что обязательно мы должны после вот общения здесь в этом зале перейти в, тут, в тот зал, в малый зал нам его и в этом году дали. Я просто очень хочу, чтобы мы понимали. Знаете, друзья, мы прописывали цели съезда. Мы писали, что э, пересмотреть свои цели, мотивы приоритеты служения, увидеть все, что мне нужно изменить в моем служении, наполнить свое сердце Словом Божьим. Я сегодня, пока говорил Павел Иванович, я просто искренне молилась и о себе, и каждом присутствующем здесь. Я просила Господи благослови, чтобы действительно в это время, когда, может быть, не столько обращается внимание на Слово Божье, чтобы мы вышли отсюда. И еще больше влюбились в Слово Божье. Пусть Господь просто благословит нас, чтобы мы действительно взяли для себя этот удел. Получать откровение в Слове Его. Осознать свою ответственность в служении детским служителям, чтобы они получали сами Слово от Господа, прежде чем передавать Его детям. Привить ребенку любовь к Слову. На уроках привести ребенка в присутствие Божье. Молиться, чтобы дети переживали личную встречу с Господом. Отдавали Ему свои сердца. Это мы прописали, друзья а когда я молилась об этом съезде, вот так вот общаясь с вами, где-то вот понимая нужды ваши, где-то с сердцем понимая нужды, знаете, я просто молилась о том, чтобы вот это время, которое подарил нам Господь, было временем такой, ну, особого присутствия Божьего. Я хочу, чтобы мы были чуткими и внимательными и голосу Духа Святого, и друг к другу. Я хочу, чтобы мы не просто общались в своих комнатах, но я хочу, чтобы мы вот действительно были чуткими голосу Духа Святого. Если Господь будет побуждать в наших вечерних молитвах о ком-то помолиться, подойти и сказать слово ободрения, благословить друг друга, пусть Господь благословит, чтобы мы просто действительно были такими внимательными. И пусть Бог благословит, друзья, чтобы мы действительно пережили вот это единство. Знаете, на каждом съезде мы делаем хлебопреломление. И это не для того, что у нас вот завтра первый день месяца. И в наших церквях в большинстве своем у нас хлебопреломление. Да? Не, потому, не только потому мы делаем хлебопреломление. Моя цель, чтобы, знаете, мы с вами осознали, как вот этот хлеб, из многих зерен, как написано в своем Божьем, но составляет одно, так и мы с вами, от Калининграда до Камчатки, как уже говорили, у нас Камчатки нет, Сахалин есть сегодня. Но мы с вами составляем одно прекрасное целое. И пусть Господь благословит нас, чтобы мы пережили это единство в Господе и во время хлеб преломления завтра. Пусть Бог благословит нас, чтобы мы действительно были вот таким вот единым таким прекрасным монолитом. И все-таки, друзья, мы познакомились, вы как-то рисовали друг друга. Мне очень понравился мой портрет, как меня нарисовали. Вы даже не представляете, Любовь Николаевна меня нарисовала с сумкой, с колесиками и нарисовала с этим, с пакетом с конфетами, вот, и в принципе, ну, мне очень нравится мой рисунок. Друзья, ну, я благодарна Господу за каждого из вас. И я хотела бы все-таки в первый день, мы потом будем больше знакомиться с вами, но все-таки представить тех, кто приехал уже. Еще завтра доедут, кто-то, может быть, позже подъедет, но сейчас вот просто все здесь есть. И, пожалуйста, первых мы представим хозяев сегодняшнего дня, это наш э, Приволжско-Уральский федеральный округ. Приволжский и Уральский. <клёзд> У нас по сути здесь три округа, да? Привозко уральский это два вместе и еще Приволжский. Пожалуйста, мы хотим, чтобы вы поднялись. Мы рады вас поприветствовать. здесь. <клёзд> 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 У нас два человека, три не смогли приехать с Бладова Жученко, Лена, Лена с Оренбурга и э, из Тюмени Люда. Не смогли подъехать. Следующий федеральный Мальцева округ... Что? Мальцева. А, Мальцева еще нет, да, Мальцева. И я просто, она как-то сразу так сказала, что не будет. А за этих мы и молились, и все-таки общались, хотели очень, чтобы они приехали. И следующий центральный федеральный округ. У нас еще не все подъехали, еще Ольги нет, но мы рады вас приветствовать всех. Да. У нас здесь... Спасибо огромное. У нас здесь Ирина из Липецка, она новенькая среди нас, она первый раз среди нас, и мы очень рады и благодарны Господу. Я думаю, что мы ее с любовью примем. Друзья, Центральный федеральный округ, я никого не пропустила, всех все, все, все старенькие, да? Все, все, те, кто были, пусть Господь благословит. И следующий Северо-Западный федеральный округ. Пожалуйста, мы рады вас приветствовать. Я это единственный округ, где так много братьев, Володя, то, что он, он еще не приземлился после самолета. У нас новый координатор Юрий, он с Вологды. Мы рады его приветствовать. Мы, конечно, очень переживаем, молимся за Аллу, но она меня убеждала, что они вместе трудятся, вместе работают. Просто она по состоянию здоровья не могла приехать. Я тут прорабатывала разные варианты, чтобы Мы хотели вместе ехать. да, хотели вместе ехать, чтобы и такси взять и разные разные варианты прорабатывали, ну, ей очень сложно, недавно проактивировали, но так она вместе, она свои идеи тут передавала, и Анна Георгиевна что-то передавала, да? Да, Все, да. Отдала, все отдала, все отдала. <связывали> <связывали> да, так что она вся в служении, вся здесь, кто ее знает, все помнят ее. И следующий у нас... Южный федеральный округ, да, если мы Европу уже закончим, пожалуйста, Южный федеральный округ. сана Сани сидели и горько плакали. И все ним, к ним подходили, и все им сочувствовали, да, что, <свят> что, что они только вдвоем, а других федеральных округов было больше. У нас тут приехали из Южного Федерального Округа аж три новые сестры. А, две сестры из Краснодара. Поднимитесь, мы хотим вас знать, чтобы с вами приветствовать. Я сама их в первый раз, можно сказать, вижу. Немножко общались по где-то с кем-то, с одной, по письмам, потому что были свои особенности. И еще одна сестра у нас, Ульяна, ты мне скажи, пожалуйста, как называется объединение ваших церквей? Христианский центр завет. Христианский центр завет. Э, Ульяна у нас была когда-то э, в Москве, здесь мы были... Как, кто у нас был? Катя у нас была. Вот, сегодня Ульяна приехала, должна была приехать Кристина, но в последний момент у нее не получилось, и она своего заместителя отправила. Мы рады приветствовать тебя, пусть Господь благословит. И дальше у нас Сибирь. Мы э, две разных Сибири покажем, да? Пожалуйста, Восточная Сибирь. Мы рады вас приветствовать. Восточная Сибирь. Сегодня такая же участь. Еще, есть, еще здесь есть федеральный координатор Татьяна Варах, она есть сейчас, через какое-то время появится. И Западная Сибирь, пожалуйста. Мы рады вас приветствовать. с таким -то дружным составом, и они постоянно трудятся, они профессиональные служители, мы рады вас приветствовать, вы еще будете знакомиться с ними, пусть Господь благословит. И дальше у нас идет Дальний Восток. Мы радуемся, что сегодня у нас из Дальнего Востока. Мы помним, что там у нас, из Приморья и из Магадана. Дальний Восток. Да. Мы благодарны Господу за то, что они с нами. И пусть Господь благословит каждого из нас. Слава Богу, друзья, просто им будет очень сложно вечером общаться, но вы не забывайте, Говорить друг другу слова любви, постарайтесь все самое прекрасное для Дании. Вас только приготовить на утро, когда они не спят еще. А может, утром вы их вечером вы их разбудите. Часов шести, да. Четырех, может быть, да? Да, пусть Господь благословит нас, каждого из нас. И, друзья, я еще еще раз призываю быть чуткими, быть внимательными и к голосу духа Святого и друг к другу да благословит нас Господь. И сегодня э, тема нашего дня э, у нас была где-то заставка служите Ему истину от всего сердца вашего, ибо вы увидели, какие великие дела Он сделал с вами. Друзья, когда Господь положил мне вот это место Священного Писания, я просто, когда описала его, мне действительно вот хотелось, я просто в сердце пос... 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 видела то, что я очень хочу, чтобы каждый присутствующий здесь, мы просто подвели итоги в своем сердце, проставили Господа за все те благословения, которые были в нашей жизни. И за этот год, вот когда мы не Пока мы не встречались с вами, знаете, я просто, вот когда Любовь Николаевна тут показывала слайды, пока я дома тоже анализировала съезды, вот, готовясь к этому съезду, знаете, я могу сказать: так важно уметь анализировать уметь проводить анализ. Я вот, кажется, очень многое увидела. Друзья, я, ну, по сути, не такой эмоциональный человек, который будет там кричать «Аллилуйя!». Но знаете, когда я подводила итоги вот всем съездам, я просто открывала где-то решения съездов, где-то вот какие-то моменты, и когда я видела, как мы с вами растем, растем духовно, как мы сами укрепляемся, утверждаемся в Господе, как Господь благословляет и созидает такой прекрасный Прекрасный, единый организм координаторов детского служения в России. Я просто ликовала и славила Господа. И знаете, сегодня, когда Любовь Николаевна показывала вот эти даты, где мы проводили, я вот знаю, вот этот съезд 2012 -го года, в Анапе мы были, да? Он бы не состоялся, если бы не чудесное вмешательство Божье. Мы очень хотели провести в Анапе, но у нас не было абсолютно средств, у нас не было возможности абсолютно провести. Поднимать как-то регистрационный взнос, это тоже, но ну, невозможно. И я не знала, как это сделать. Я просто молилась и там прорабатывали разные варианты. Мы живем там у одной сестры, ездим в молитвенный дом, там очень далеко. Если бы вы сегодня владели этой информацией, очень неудобно. Но Господь так чудесно благословил. Просто нашел того человека, который пожертвовал необходимую сумму денег, чтобы мы с вами могли провести этот съезд в пансионате, недалеко от моря. Ну, сибиряки не купались, потому что они тепло одеваются. А я, например, в ноябре месяце купалась в море. И это было огромное благословение для тех, кто был. И так можно сказать о каждом съезде. И, друзья, знаете, я просто хочу призвать подводите итоги, анализируйте, смотрите, и вы увидите великие дела Божьи в вашей жизни. Вы будете ставить Господа за то, что Он сделал. Моя молитва Господу, чтобы каждый из нас просто в своем сердце сегодня вот подвел итог этой работы, сделанной работы. Мы будем в гостях у вас. В каждом федеральном округе, там у нас есть дни, когда по два федеральных округа, есть один, когда они большие и вы будете как бы отчитываться, рассказывать свои изюминки, как бы подводить итог, но не в этом вся суть. Я хочу, чтобы в своем сердце каждый из нас подвел эти итоги с благодарностью Господу. Мы служили Господу, мы служили с искренним сердцем, мы служили от всего сердца, и мы видели великие дела Божьи в нашей жизни. Да благословит нас в этом Господь. И просто пусть поможет Он нам действительно исполнить свое предназначение здесь на Земле и всегда помнить того, кому мы служим. У нас в прошлом году была целая тема дня нашего съезда. Мы хотели действительно осознать того, кому мы служим. Да поможет нам Бог продолжать стоять в присутствии Божьем и просто представлять Его за великие Его дела. И, друзья мои, моя молитва к Господу, чтобы мы на этом съезде и не только подводили итоги. Вы, завтра у нас будет время, когда мы будем планировать, когда мы будем подводить итоги. Будем смотреть, что же у нас получилось, что же не получилось. Ваши федеральные координаторы получили папки. В этих папках есть э, готовые бумаги, там и на флешках все записано. Вы будете иметь возможность, как вам удобно делать анализ. Все это мы сделаем. Но моя цель чтобы мы молитвенно подошли к тому, чтобы нам спланировать дальнейшую работу, чтобы нам быть в воле Божьей, чтобы нам сделать то, что Господь хочет. Друзья, вот этот следующий, наступающий год, 2016 год, он в нашей российской церкви объявлен годом Библии. Если честно, я просто с вами искренне... Порадоваться хочу. Я не знала, что он будет объявлен годом Библии, но Господь год назад положил мне в сердце на прошлом съезде вот это место священного Писания. Удел мы, Господи, соблюдать слова Твои. И я действительно очень благодарила Господа, когда я услышала, у нас был совет, и объявили вот этот цель и тему нашего съезда на следующего года. Я просто радовалась, что мы с вами идем в ногу и стоит». И пусть Господь благословит, чтобы мы действительно с вами обратили внимание на Слово Божье. Друзья, ко мне подходили многие епископы на нашем совете и предлагали, просили направление на этот следующий год. Если мы взяли с вами удел мой Господи соблюдать слова Твои, да, чтобы мы с вами провели всевозможные викторины, соревнования, чтобы мы с вами обратили внимание на то, чтобы в наших церквях, в нашем детском служении мы обратили внимание на Слово Божье. Может быть, вы в одном городе, несколько церквей, если ваши пасторы согласны, если вы сотрудничаете, сделать какие-то викторины, соревнования, какие-то всевозможные такие моменты, чтобы наши дети еще больше углублялись в Слово Божье. Пусть Господь благословит. Я пообещала епископам, что я это сделаю на нашем съезде, потому что очень многие подходили и такие советы давали. Вы просто разные конкурсы, викторины делаете. Вы просто, я говорю, я обещаю, я об этом скажу на нашем съезде. И, друзья, пусть Бог благословит, чтобы мы с вами, когда будем и завтра планировать, чтобы мы просто взяли направление. Поймите, друзья, на нас с вами ответственность перед Господом за тех, прежде всего, детских служителей, которым мы служим. Я понимаю, что в некоторых ну, сердцах, присутствующих здесь на этом месте, кто-то впервые приехал, еще до конца не осознал, куда попал, а кто-то, может быть, и, и не первый раз приехал, но еще до конца не выровнялось вот это вот направление. Я координатор детского служения. То есть я служу детским служителям. И пусть Господь благословит, чтобы мы с вами поняли, вот так точно, как мы сюда ехали, приехали и нуждаемся в том, чтобы Господь наполнил нас своим словом, вот так точно наши детские служители, которым мы служим с вами, они очень нуждаются в том, чтобы мы провели какую-то конференцию, какие-то семинары, встречи, чтобы действительно это стало большим благословением в наших регионах. Пусть Бог благословит нас. И моя молитва к Богу, чтобы мы осознали, все-таки мы будто бы так давно осознавали уже, что мы координаторы, чтобы мы на этом связи еще больше поняли осознали свою ответственность перед Господом, вот служение координатора детского служения. Пусть Бог благословит, я просто знаю, о чем я говорю. И, друзья, в прошлом году, Любовь Николаевна уже сказала, мы имели опыт, когда каждый федеральный опыт собирал, делал какой-то и заставки дней, и закладочки. В этом году на нашем совете мы приняли решение, что мы будем двигаться в одном направлении, чтобы и наш баннер, и наши заставки, и наши закладочки, мы тут даже сделали те, кто были в Белоруссии, на конференции СНГ мы взяли эту их идею только немножечко по-другому и сделали вот такие вот заставки. Здесь написана тема нашего съезда, и потом вы будете их раздвигать. И тема нашего дня вы просто возьмете и откроете. Я не могу открыть, но вы откроете и, и вставите следующий день и потом следующий. И, друзья, я здесь на закладочках написала то все самое дорогое, что я могу вам подарить. Я написала пожелание Слова Божьего. И когда я подписывала, я просто молилась о том, простите, чтобы Дух Святой говорил каждому сердцу. Я сейчас, знаете, что сделаю? Я в эту сторону пущу вот такие вот закладочки с колечками. Вы позаботьтесь, чтобы каждый взял. А в эту сторону Пущу конверт с такими вот закладочками без колечек. У вас должно быть две закладочки. Одна с колечком, одна без колечка. С другой стороны, то же самое дорогое, что я могу подарить. Позаботьтесь, чтобы каждый взял, позаботьтесь о своих друзьях, будьте внимательны друг к другу. И, друзья мои, мы только собрались. Я понимаю, что вы все еще... А можно? А здесь говорю я. Спасибо за то, что вы согласны меня слушать. А здесь говорю я. Спасибо за то, что вы согласны меня слушать. А здесь говорю я. Спасибо за то, что вы согласны меня слушать. А здесь говорю я. Спасибо за то, что вы согласны меня слушать. Простите, пожалуйста. Друзья, я очень хочу, чтобы мы с вами просто понимали. Я просто обратила внимание, за прошлый год у нас было много конференций региональных ну федеральных я не помню, чтобы была эта ошибка допущена, а на региональных мы брали э, наш логотип нашего съезда координаторов на наши э, как заставки и разные там закладочки логотип нашего съезда координаторов. Простите, но это логотип съезда, пожалуйста, не путайте, не делайте это в своих вот церквях. И еще, друзья. У нас есть съезд координаторов. Мы назвали так это словом съезд, чтобы как-то обозначить, чтобы как-то направить, что здесь собраны координаторы детского служения. Я всем говорю, как старшие пресвитеры, как епископы в регионах, у нас так вот координаторы детского служения. Если вы применяете это слово съезд для того, чтобы назвать Конференцию детского служения. Ну, простите, есть конференции детского служения, служи, детских служителей региональные, федеральные, но съезд координаторов у нас единственный. И съезда детских служителей у нас уже быть не может. Есть конференции, есть обучающие семинары, когда мы обучаем, есть семинары повышения квалификации, когда мы э, что-то не додали и проводим дальше обучение. Ну пусть Господь благословит, чтобы мы как-то уяснили, выяснили для себя за время съезда. А сегодня служите ему истину от всего сердца вашего, ибо вы видели, какие великие дела он сделал с вами. Первая книга Царств 12.2.4. И пусть Господь благословит, чтобы глубоко в нашем сердце было это слово. Удел мой Господи соблюдать слова Твои. Я помню тот момент, когда много лет назад Господь открывал мне этот стих в совсем другом направлении, и мне Господь проговорил. Вот если действительно это станет для тебя уделом, если ты действительно будешь постоянно наполнять свое сердце Словом Божьим, а не просто так. Иногда, когда-нибудь Тогда действительно Твое сердце всегда будет наполнено Словом Божьим У тебя будет сила противостоять лукавому Противостоять греху, противостоять злу Да благословит нас Господь Соблюдать удел мой Господи Соблюдать слова Твои Да поможет нам Бог и благословит нас Я передаю свой микрофон Нашему Приволжску-Уранскому федеральному округу Они сегодня делают рефлексию дня, пожалуйста. Мы рады приветствовать.